Присели, встали со штангой и все, а пробежаться. Короткие дистанции, да, очень быстро бегаем, а длинные не очень. То есть здесь вы решили сконцентрироваться конкретно на… Да. Вроде они невелики, но спортсменам очень приятно, и это мотивирует для выступления. Объединиться, чтобы сделать лигу силовых видов. 7 декабря в Тутаеве соберутся пауэрлифтеры Ярославской области на первых соревнованиях по жиму лежа. Подробнее об этом узнаем от нашего гостя. У нас в студии Алексей Костерин, трехкратный чемпион по кросслифтингу, мастер спорта России по тяжелой атлетике. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Можно пожать силачу руку? Алексей, я знаю, в феврале ведь были соревнования у вас, правильно? Да, в феврале у нас был фестиваль, но фестиваль более студенческий, направлен на студенческую аудиторию. А здесь у нас возрастная категория с 16 и старше. Все, кто хочет, может участвовать. И у нас одна категория – это жим лежа. А в фестивале у нас в феврале проходили это 4 дисциплины. Да. То есть здесь вы решили сконцентрироваться конкретно на… Да, учитывая, что было больше всех участников по жиму, мы решили вот сделать такой турнир. А почему в Тутаеве, а не в Ярославле, как в прошлый раз? Потому что зал лицензированный, и все условия для этого есть, для поднятия штанги. Кто будет принимать участие, кого ждете? Мы ждем всех из всех муниципальных районов нашей области. Подали заявки уже Пашихонский район, Переславский, Рыбинский. Ну, в общем, география нашей области велика, так что ждем еще заявок. То есть областной, получается, это у нас конечно, турнир? Областной турнир, да. У нас соревнования между физкультурно-спортивными клубами. Физкультурно-спортивные клубы, которые зарегистрированы на массовом спорте Ярославской области, могут принимать участие. А если это соревнование, то есть те, кто побеждают, победители. Что они получат? Администрация Тутаевского района нам выделили довольно-таки неплохие призовые. 7 тысяч за первое место, 5 тысяч за второе и 3 тысячи за третье. Вроде они невелики, но спортсменам очень приятно, и это мотивирует для выступления. Любое мероприятие спортивное – это не только сами соревнования, да, а еще, я так понимаю, что и какая-то программа вокруг этих, околоспортивная, да? Подробнее расскажете про нее? Да, конечно. Мы региональные операторы ГТО, и поэтому будет площадка, посвященная нормам ГТО сдачи. И все желающие зрители могут попробовать себя в этом. Вообще ГТО, мне кажется, как-то оно возрождается сейчас на слуху, да, вот это вот движение. Самому удалось пройти, получить значки? Просто интересно. К сожалению, из обязательных нормативов 3 километра. 3 километра для меня пока даются. Попробовал, но не получилось. Серьезно? То есть я думал, что вот спортсмены, они прям во всех дисциплинах. То есть у вас все-таки те, кто поднимает, те, кто тянет. Да, они присели, встали со штангой и все. А пробежаться. Короткие дистанции, да, очень быстро бегаем, а длинные не очень. Какова цель такого большого спортивного мероприятия? Возрождаем силовые виды спорта, так и хотим объединиться, чтобы сделать лигу силовых видов. Гиревой спорт, пауэрлифтинг, тяжелая атлетика, армлифтинг и прочее. Объединиться и федерациями и участвовать в подобных фестивалях. Ну, то есть среди своих, да, то есть вот сначала собрать сообщество, потом выделить лучших и уже их отправлять и поддерживать организованно на соревнованиях федерального там и межрегионального уровня. Да. Слушайте, здорово. Вот хорошо, когда 100% есть здоровый образ жизни, 100% понимания, к чему стремиться. Если захотят зрители, я думаю, что точно захотят приобщиться, что делать, куда бежать? 7 декабря в 11:30 спортивный комплекс «Старт» города Тутаева будет встречать наших спортсменов и зрителей. Ну, то есть прямо можно приехать туда на мероприятие, если участвовать хотят, зарегистрироваться, или это надо сделать предварительно? Ну, конечно, лучше предварительную заявку оставить до 5 декабря.
на сайте нашего спортивного клуба «Буревестник» есть положение, можно прочитать, ознакомиться с ним и уже подать заявку соответствующую. И смело приезжать на соревнования. Да. Ну а те, кто хочет посмотреть, просто приехать, провести время. Конечно, конечно. Спасибо, Алексей, спасибо за то, чем вы занимаетесь. Надеюсь, что ярославцы, тутаевцы точно все к вам придут. Ну и потом будем гордиться нашими на федеральных соревнованиях. Спасибо вам. Спасибо.